Всем привет, меня зовут Ника, и добро пожаловать на мое шоу «У Ники в снегу» с розовым фоном сзади. Спасибо, что пришли на мое шоу. Сегодня я сыграю для вас песню, которую написала недавно, и научу вас ее играть в конце, сделаю туториал. И я хочу сделать очень маленький дисклеймер, потому что я знаю, что вы вот послушаете и почитаете текст, и начнете писать комменты и интерпретировать, и все такое делать. Перед тем, как я сыграю эту песню, очень важно, что она не про Костю. И она довольно дурацкая, но с другой стороны, это то, что я чувствовала на тот момент, и то, что я просто записала за 10 минут, и это мне помогло очень сильно. Будет супер-супер круто, если вы не будете гадать, про кого эта песня, и как-то выяснять какие-либо подробности, которые я не сказала ни в песне, ни в видео. Вот. Я знаю, что большинство из вас не будет, но просто на всякий случай. Чего можно ожидать? Рифмы «мечты» и «только ты», рифма «о тебе», «обо мне» и так далее. И еще я взяла самые простые аккорды, самую простую мелодию. Возможно, я откуда-то ее спиздила. Я не знаю, это не важно. В общем. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Меня бесит, что ты мне не отвечаешь. Я скучаю. Мне не нужно больше думать о тебе, как ты никогда не думал обо мне. Мне не нужно думать, что тебе сказать. Обману себя, что мне теперь плевать. Виноват во всем, конечно, только ты. Ты построил и разрушил все мои мечты. Я как глупая доверилась тебе. И тупая боль и грусть теперь во мне. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Скучаю, а ты мне не отвечаешь. Меня бесит, что ты мне не отвечаешь. Я скучаю. Ты знал все слова моих любимых песен. Я правда ждала тебя целый месяц. С радостью забыла обо всем, что мы даже не были вдвоем. Не пойму, что это было никогда, но я буду помнить твои руки всегда. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Что ты мне не отвечаешь? Я скучаю. I did it. Теперь, когда мы все расплакались и узнали то, что у меня был очень драматический период, мы научимся играть эту песню. У нее очень простой текст, очень простая мелодия, простая тональность и простые аккорды. Тут всего 4 аккорда. C, AM, F и G. Итак. Это до. Ля минор. Это... Не хотела показать вам фак. Или хотел. Фа. Это вот так. Так, соль. И на протяжении всей песни, кроме бриджа, одни и те же аккорды. Вот эти 4. А на бридже, там, где ты знал все слова, AM, F, C, G, AM, F, G. Окей. А, бой. Сто пудов кто-то спросит про бой. Я всегда, точнее, практически всегда играю одним и тем же боем. Я не знаю, как он называется, но им играют вообще все. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Когда
я первый раз попробовала им играть, то мне было ужасно тяжело, у меня нифига не получалось, и я довольно долго училась. Но потом, как только вы его освоите, невозможно перестать играть этим боем. Это просто ultimate универсальный бой. Когда вы научитесь этим боем играть, когда просто рука автоматом начнет его играть, то вы сможете его как-то разбавлять разными штуками, типа... Вот этот бой, он потом трансформируется в другие, как мне кажется, по моим ощущениям. В общем, сначала нужно сыграть проигрыш. Закусить губу. Вспомнить все, что происходило во время написания этой песни до. Утереть слезки. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Я скучаю, а ты мне не отвечаешь. Дальше абсолютно то же самое. Мне не нужно больше думать о тебе, как ты никогда не думал обо мне. Вот. И на бридже, который очень-очень высоко. Ты знал все слова мои. Сразу на же без ц. Все, это очень легкая песня, я уверена, что у вас получится. И на самом деле она очень классно подходит для людей, которые только учатся играть, потому что это супер легкие аккорды, никаких барре нет. Бой всегда один и тот же. Если вы хотите сделать кавер на эту песню, то я буду супер-супер рада. Обязательно тогда как-то тегните меня, I don't know, в названии видео, что это кавер на Nixle Pixie. Киньте в предложку в паблике или напишите в твиттере. Daybreak. Спасибо большое, что посмотрели мое видео. Подписывайтесь на мой канал и переходите по ссылкам в описании на мой магазин. А еще сейчас будет здесь где-нибудь какая-нибудь интерактивный объект. Все, увидимся в следующем видео. Пока. Очень нравится мне мое шоу, потому что здесь снег. Я люблю снег. Как у вас дела? Тут еще есть елка, но ее не видно. Еще не видно мой стакан. Сегодня он с безалкогольным напитком. Вчера нет. Знаете что? Вчера я была в караоке. И я пела Share, Believe и еще много других вещей. And you know what? It was great.